Русский язык получит официальный статус и будет обеспечен полный набор прав для русскоязычного населения. Русский язык получит официальный статус. Ну хорошо, русский язык получит статус. Что это меняет? Государственный язык украинский. на русском языке у нас разговаривают, в принципе, часть населения и будет разговаривать. Государственный язык фактически будет обязательно к изучению, в том числе особенно молодежи. Та не любовь, которая возникла из-за Путина, из-за бум Путина в Украине, будет воспитывать поколения, которые будут жить тем, чтобы говорить на отличном языке. Ну и что это даст на самом деле? Дело в том, что распространение русского языка в Украине оно может быть обеспечено европейской хартией защиты языков вообще, То есть на каком языке говорят и в конце концов, на каком выгодном и говорят, на котором легче общаться. В данной ситуации скорейшее заключение мирного соглашения. А отказ от угроз Украины. Возможно, через 5-10 лет после ухода Путина в мир иной при помощи иглы там, или при помощи еще каких-нибудь препаратов обеспечит фактически восстановление отношений с Российской Федерацией. Совершенно понятно, что тогда, возможно, и будет распространяться более-менее русский язык. Сегодня я уже говорил о том, что Путин сам уничтожил возможность развития русского языка в Украине, потому что ну кто будет развивать бомбы? Даже я, русскоговорящий гражданин Украины, говорю Путину, что ты разрушил русский мир в Украине, который оставался здесь более-менее лояльный, разрушил русскоязычные города и теперь требовать какого-то статуса. А не хочешь восстановить города, вернуть туда население, или это уже невозможно? Поэтому весьма глупое требование по русскому языку.